Ну, У нас, например, вот о трендах, кстати, у нас это немножко уже отходит, там, допустим, в Москве уже никто не расписывает стены, никто не делает барельеф, а здесь еще это как бы вот в этом смысле еще есть какой-то такой запрос. Меня он очень даже удивил, я говорю, надо же, и есть запрос на адекватных художников, потому что, ну, как она сказала, что в основном этим занимаются либо индусы, я не либо... думаю, честно, что спрос настолько огромный, что надо новых. А художников здесь сотни.